Раньше я думал, что вся старина Польши сосредоточена лишь в Кракове, но Варшава приятно удивила. В этом видео вы увидите старый город Варшавы, старейший исторический район польской столицы. Осмотр здешнего королевского замка начинаем со стороны аркад Кубицкого. Эта постройка, созданная в начале 19 века по проекту польского архитектора Якуба Кубицкого, прилегает к королевскому дворцу с восточной стороны, образуя садовую террасу перед его восточным фасадом. Постройка общей длиной 195 метров и шириной 9,5 метров состояла из 7 открытых аркад с арочными сводами. Стены и своды были изготовлены из кирпича с деталями из песчаника. В центре построена монументальная лестница с 2 маршами с обеих сторон. На сводах насыпан слой земли толщиной полметра. Таким образом была создана терраса общей шириной 24 метра. После поражения польского восстания 1830 года проемы аркад были замурованы, и там были устроены конюшни русской царской армии. Обходим Королевский замок с юга, поднимаясь по лестницах. Замок построен в стиле барокко и классицизма. Первоначально здесь была резиденция мазовецких князей. Возведение деревянно-земляного укрепления на набережной Висле в устье реки Камионки связано с основанием города Варшавы и именем князя Болеслава II Мазовецкого, правившего в 1294-1313 годах. Крепость в среднем течении Вислы защищала город и перевозку товаров через реку. Далее укрепления усиливались. При Казимире I, середина XIV века, город, сформировавшийся вокруг цитадели, стал главным. Постепенно появились кирпичные постройки, превратившие цитадель в замок. Собственно, Королевский замок здесь был построен в 1598-1618 годах королем польским и великим князем литовским Сигизмундом Вазой на месте средневекового замка мазовецких князей. Дворец был воздвигнут на искусственном возвышении и имел форму пятиугольника. Полномасштабное обновление обветшалого строения связано с именем последнего польского короля Станислава Августа Понятовского. По его инициативе вдоль Вислы было построено новое крыло с современными интерьерами в стиле классицизма, а к старому замку пристроили ряд новых залов и сооружений. В промежутке между мировыми войнами дворец был тщательно отреставрирован, и сюда въехал президент Игнатий Мостицкий. С началом Второй мировой войны нацисты заминировали дворец и подвергли его планомерному разрушению. После войны место, где стоял замок, пустовало вплоть до 1971 года, когда Сейм принял решение восстановить дворец по сохранившимся фрагментам и фотографиям, придав ему ту форму, которую он имел в начале 17 века. Восстановительные работы продолжались до 1988 года. Сейчас во дворце музей. Мы вышли на Замковую площадь. С южной стороны треугольная площадь была ограничена крепостной стеной и краковскими воротами. Над площадью возносится колонна короля Сигизмунда. Площадь развивалась с начала XIV столетия и достигла своей славы в XVII веке, когда Варшава стала столицей польского государства. По этому случаю в 1644 году король Вацлав IV возвел на площади колонну в честь своего отца Сигизмунда III, перенесшего столицу из Кракова в Варшаву. Варшавские градостроители перенесли городской транспорт в тоннель под площадью. На перекрытии тоннеля архитекторы тщательно восстановили жилые дома эпохи барокко. Идем дальше по направлению к костелу святого Иоанна Крестителя. Это главный католический храм Варшавы. Костел был возведен в 1390 году в стиле кирпичной готики, как место коронации и похорон князей Мазовии, став главным храмом города. В начале 17 века внутреннее убранство храма было оформлено в стиле барокко. В 1618 году алтарь украсила картина Джакомо Пальмы-младшего «Мадонна со святыми Иоанном Крестителем и Станиславом». В 1705 году в соборе состоялась коронация Станислава Лещинского, а в 1764 последнего короля Польши Станислава Понятовского. После обретения Польши независимости собор приобрел роль национального пантеона. В 1944 году собор тоже был разрушен. Тогда погибло все внутреннее убранство, но после войны храм был восстановлен. Однако создается впечатление, что все это та же первоначальная старина. Отмечу, что костел святого Иоанна Крестителя служит местом захоронения ряда выдающихся деятелей польской истории и культуры. И вот направляемся на Рыночную площадь, центральную часть старого города Варшавы. До конца XVIII века площадь считалась сердцем города. Площадь возникла в конце XIII века вместе с основанием Варшавы. В центре площади располагалась ратуша, первые упоминания о которой восходят к 1429 году.
Здание часто реконструировали и в начале XIX века его разобрали. Окружающие ратушу здания были выполнены в готическом стиле и просуществовали до Большого пожара 1607 года. Позднее они были восстановлены. Сначала частично в стиле Ренессанса, а затем в стиле барокко. Во время польской кампании Вермахта 1939 года район площади также подвергся бомбардировкам немецких Люфтваффе и был разрушен после подавления Варшавского восстания. Но в 1953 году была завершена уникальная реконструкция площади, ее воссоздали по оставшимся с довоенных времен изображениям. Сейчас это красивое место притягивает туристов и местных жителей. В самом центре рыночной площади стоит памятник «Русалочке». Он был спроектирован скульптором Константином Гегелем и был отлит из цинка на фабрике Карла Минтера. В 1855 году скульптуру установили на искусственных обломках скалы в середине фонтана. По легенде, русалка, плывущая от Балтийского моря, у подножия старого города вышла из воды, чтобы отдохнуть на песчаном берегу. Ей так понравилось это место, что она решила здесь остаться. Рыбаки, живущие в здешнем поселении, заметили, что во время ловли кто-то волнует воды Вислы, запутывает сети и выпускает рыбу. Тогда они решили схватить вредителя, но, услыхав пение русалки, они влюбились в красавицу, отказавшись от своих намерений. Переходим к осмотру Варшавского Барбакана. Этот полукруглый укрепленный форпост – один из немногих сохранившихся элементов укреплений XVI века, окружавших Варшаву. Он расположен между старым и новым городом. Барбакан был воздвигнут в 1540 году на месте старых городских ворот по проекту венецианца Джованни Батисты. Он сыграл важную роль в перестройке городских стен XIV столетия. Барбакан имел форму трехуровневого полукруглого бастиона с позициями для стрелков. Он был 14 метров в ширину и 15 метров в высоту от дна рва, окружавшего городские стены. Но построенный Барбакан вскоре стал анахронизмом из-за быстрого роста мощности артиллерии. Защитные свойства сооружения были уже недостаточны. Барбакан был использован лишь однажды, во время шведского нашествия на Польшу. В XVII веке Барбакан частично демонтировали из-за уменьшения его оборонного значения. В XIX столетии он стал частью построенных многоквартирных жилых сооружений. В межвоенное время с 1937 по 1938 годы часть городских стен была восстановлена. Во время Второй мировой войны Барбакан почти полностью был разрушен, как и большая часть построек старого города. Он был восстановлен в 50-х годах прошлого века на основе чертежей 17 века. В его реконструкции были использованы кирпичи снесенных исторических зданий. Сейчас Барбакан и крепостные стены – излюбленное место художников, продающих здесь свои картины, а также музыкантов и других уличных артистов. И выходим на Королевский тракт Варшавы, историческую дорогу из старого города в южное предместье Варшавы. Сейчас здесь череда улиц, на которых находится много исторических зданий. Королевский тракт начинается от Замковой площади и проходит на юг по улице Краковское предместье, далее по улице Новый мир и аллея Уездовских, которая приводит к дворцовому парковому комплексу Королевские Лазенки. В Средневековье здесь проходила загородная дорога, потом до этих мест разросся пригород, а спустя столетия она стала живописной городской аллеей. Первый отрезок Королевского тракта, Краковское предместье, одна из красивейших улиц польской столицы. После реконструкции улица превратилась в широкий бульвар, посреди которого оставленная узкая полоса для автомобилей. Честно говоря, я не ожидал, что исторический центр Варшавы настолько красив. Он прекрасен, романтичен и притягателен. Конечно, до сказочной красоты Праги старый город Варшавы не дотягивает, но гулять по нему намного приятнее, чем, например, по историческому центру Берлина.